что, всем здорово, друзья. Сейчас, короче, поедем на диагностику. Проведем диагностику. Пробег на сегодняшний день составляет 72 756 тысяч километров. Вот. Короче, появился какой-то стук в рулевой, как из рулевой рейки, там что-то снизу, в общем, стучит. Сейчас давайте на плохую дорогу заедем, попробую продемонстрировать вам данный стук. Вот. Сейчас, в общем, доедем до плохой дороги и там продолжим. Так, вот, добрались мы до ухабов. Все в лужах. Так, закрыл окно, чтобы сейчас что-то брямкнуло. Вот, во-первых, стук идет как снизу, так и в электроусилителе. Вот больше вот сейчас вот идет стук с электроусилителя. Так, ладно, поехали в гараж и там послушаем, в общем, что мне не нравится. Так, ну что, мужики, короче, съездил я на диагностику. Думаю, сейчас слышно, какой стук идет с рулевой. В общем, сейчас какое решение? В общем, взял сейчас два хомута вот таких вот, будем сдергивать пыльник и попробуем добавить смазки Литол. Вот, там тоже мужики не особо хотят, чтобы снимать, короче, весь этот процесс. Ну, постараюсь вам как-то что-то показать. Вот. Обычный Литол, в общем, взял 24. Сейчас, короче, смазки добавим. Возможно, это решит данную проблему. Ну, стук, очевидно, идет с рейки. Так, ну что, друзья, подведем итоги. В общем, сделали диагностику полную подвески. Вот. На данный момент, напоминаю, пробег 72 тысячи. Особо с подвеской никаких проблем нету. Стиль вождения у меня больше скорость, меньше ям, на переездах шибко не торможу. Поэтому как бы ожидал худшего. В итоге что? Сделали ревизию рулевой рейки. Добавили туда смазки. Вот. Когда сдернули пыльник, там практически было сухо. Поэтому рекомендую, у кого появился стучок в рулевой рейке, добавить смазки туда. После добавления смазки стук практически ушел. Так, дальше что? Под замену пойдут тормозные диски. Тут уже выработка около миллиметра. Ну, тут на видео сейчас особо видно не будет. Пока не знаю, какие буду ставить. В общем, дальше посмотрим. Так. Еще что, появились небольшие трещинки на сайлентблоке, балки задней, да, на вот этих вот, которые вот здесь стоят. Ну, там не шибко, короче, страшно, небольшие там буквально трещинки. Вот, еще, короче, 1070 они смело пройдут. Вот, а в остальном все нормально, немного отпотевает. И, в общем, под замену тормозные диски. А в остальном все нормально. Сейчас давайте еще, наверное, проедем где-нибудь по плохой дороге. Покажу, насколько уменьшился стук. А так хочу сказать, что подвеска здесь выносливая. За 72 тысячи проблем особо не наблюдалось. Единственное, что я сам поменял, это, получается, стойки стабилизатора. Ставил от RAV4, вот, проехал на них 10 тысяч, пока они еще живые. Ну, посмотрим, сколько они пройдут. Ладно, сейчас доедем до плохой дороги, и я включусь. Так, ну вот, подъехали к плохому участку дороги.
Вот сейчас слышу, в общем, что электроусилитель гремчит и все. Но с ним я потом решу, что делать. Короче, а так нормально вообще, подвеска дюжит, короче. Так что за подвеску переживать нечего. Ладно, друзья, на этом будем наш ролик заканчивать. Всем пока, удачи, не забываем подписываться на канал. Еще увидимся.